История о двух ремонтах. Когда Алина узнала, что ее мама решила затеять ремонт в своей трехкомнатной квартире и выделила на это целых 500 тысяч рублей, она сначала даже не удивилась. Мама всю жизнь работала, копила, экономила на ненужных вещах, и теперь, выйдя на пенсию, захотела порадовать себя новым интерьером. Все было логично: новые обои, стройная кухня, натяжные потолки, свежие полы. Алина даже порадовалась за маму, наконец-то она сделает себе уютное гнездышко. Но через неделю случилось событие, которое перевернуло спокойное течение ее семьи. Свекровь, узнав о мамином ремонте, заявила: «Раз твоя мама тратит 500 тысяч, значит, и я должна получить ровно такую же сумму. На мою квартиру». Сказано это было с таким нажимом, будто речь шла не о подарке или помощи, а о какой-то обязательной справедливости. Алина растерялась. Ее муж, Сергей, тоже был в шоке. «Мам, подожди», – осторожно начал он, – «но мы же не обязаны давать одинаково. У каждой семьи свои планы». Но свекровь стояла на своем. Она долго перечисляла, сколько она сделала для сына, как его поднимала одна, как работала на 3 работах, как покупала ему зимние сапоги в 90-е, когда магазины были пусты. «Я заслужила, чтобы у меня дома тоже был ремонт, не хуже, чем у твоей тещи», – подвела итог она. Алина слушала это и чувствовала, как внутри нарастает напряжение. С одной стороны, свекровь действительно много сделала для сына. С другой, они с Сергеем только выплатили кредит за машину, копили на дачу и мечтали о путешествии. 500 000 отдавать просто так они точно не могли. Вечерний разговор. Вечером они с Сергеем сидели на кухне. Чай остывал в кружках, а они молчали. Первым заговорил он: «Понимаешь, Линка, мама просто сравнивает. Ей кажется, что если твоей маме можно, то и ей положено». «Но это же абсурд», – вспыхнула Алина, – «моя мама копила сама, из своих денег. Никто у нас не просил помощи. А тут просто требование: дайте мне». «Знаю», – вздохнул Сергей, – «но ты же понимаешь, отказ воспримется как обида на всю жизнь». Алина задумалась. Она не хотела ссориться со свекровью, но и подчиняться такому диктату тоже не собиралась. Неожиданное решение. На следующий день Алина решила поговорить с мамой. «Мам, представляешь, свекровь тоже хочет ремонт за 500 000. Мама только усмехнулась. «Ну конечно, люди всегда сравнивают. Но, дочь, ты же должна понимать, счастье не в одинаковых обоях. Пусть каждый живет посредством». Эти слова засели в голове Алины. Она вдруг поняла, если они согласятся, то дальше будет цепочка требований. Сегодня ремонт, завтра новая мебель, послезавтра поездка к морю, как у других. Надо было найти мудрое решение. Разговор по душам. В воскресенье они с Сергеем приехали к свекрови. Сели за стол, достали пирог. «Мам», – начал он мягко, – «мы понимаем твои чувства. Но ремонт – это не соревнование. У всех разные возможности. Мы не можем просто так отдать 500 тысяч». Свекровь нахмурилась. «Значит, для тещи у вас деньги есть, а для меня нет». Алина взяла слово. «Моя мама копила сама, она не просила ни у кого. И ты можешь начать постепенно. Давай мы вместе подумаем, какие комнаты тебе важнее всего обновить. Может, начнем с кухни. Мы поможем частично, остальное – постепенно». Сначала свекровь обиделась, но потом, когда эмоции улеглись, она согласилась. Они вместе составили план: начать с косметического ремонта кухни, потом через год – зал, а спальню оставить напоследок. Итог. Прошел месяц. У мамы Алины уже сияли новые обои и плитка, а у свекрови на кухне поставили свежий гарнитур. И вдруг обе женщины начали хвастаться друг перед другом. «Смотри, какие у меня шкафчики, а у меня потолок какой глянцевый». Алина и Сергей переглянулись и улыбнулись. Главное, они нашли компромисс. Мораль этой истории: мы часто сравниваем себя с другими, у кого машина лучше, у кого ремонт дороже, у кого отпуск ярче. Но счастье никогда не измеряется суммой, потраченной на обои или мебель.
Настоящее богатство – это мир в семье, умение договариваться и поддерживать друг друга. И если вы дочитали этот рассказ до конца, у меня к вам маленькая просьба. Подписывайтесь на обновления, ведь впереди еще много таких жизненных историй, которые вдохновляют, заставляют улыбнуться и иногда подсказывают неожиданные решения. Ваш клик на кнопку «Подписаться» – это поддержка, благодаря которой можно продолжать делиться с вами новыми сюжетами.